Добрый вечер, дорогие слушатели канала «Сонные истории». Если вы ищете идеальный способ расслабиться перед сном, окунуться в уютный мир спокойных нарративов, где каждый шорох огня и каждое слово шепчет о покое, то вы попали туда, куда нужно. Подписывайтесь на «Сонные истории» прямо сейчас. Здесь вы найдете рассказы, озвученные мягким голосом, и визуалы, которые уведут вас от суеты дня. Поставьте лайк этому видео, чтобы поддержать нас, и напишите в комментариях, что вы чувствуете у камина. Устройтесь поудобнее, закройте глаза и позвольте этой истории унести вас в тихий вечер у камина. Приятного прослушивания и сладких снов! В старом деревянном доме на краю небольшого европейского городка, где осенние листья шуршат под ногами, а ветер шепчет древние секреты, жил мужчина по имени Александр. Ему было за 50, и жизнь его, как потрепанный томик книг на полке, была полна страниц, написанных временем. Дом, унаследованный от деда, стоял на холме, окруженный густым лесом, который зимой покрывался снегом, а летом — зеленой дымкой, словно покрывалом из изумрудного света. Но любимым местом Александра был камин в гостиной. Массивный, сложенный из потемневшего камня, с кованой решеткой, отбрасывающей танцующие тени на стены, будто рассказывающий свои собственные истории. Камин был сердцем дома, местом, где тепло проникало в душу, разгоняя холод одиночества, как солнечный луч прогоняет утренний туман. Каждый вечер, когда солнце клонилось к горизонту, окрашивая небо в оранжевый и розовый, Александр разжигал огонь. Он брал поленья, сухие и ароматные, собранные в лесу осенью, когда листья падали ковром под ноги, и укладывал их аккуратно, одно за другим. Спичка вспыхивала, искра пробегала по дереву, и дымок поднимался, предвещая тепло. Пламя оживало медленно, потрескивая, как далекая мелодия, и комната наполнялась теплым, обволакивающим, как мягкое одеяло. Александр садился в кресло-качалку, обитое выцветшим бархатом, которое скрипело под его весом, добавляя ритм к треску огня. В руках он держал чашку чая с мятой и медом, аромат которого смешивался с дымом, создавая уют, растворяющий заботы дня. Тепло ласкало лицо, руки-ноги проникая в мышцы, расслабляя их, и все проблемы растворялись в этом тепле, как снег под весенним солнцем. Сегодня был один из таких вечеров. Дождь стучал по крыше, капли скатывались по стеклам окон, оставляя размытые следы, будто слезы времени. Ветер завывал в трубе камина, как далекий волчий вой, добавляя мелодию к потрескиванию дров. Александр уставился в пламя, и воспоминания накатывали волнами, мягкими и неспешными, как река в тихую ночь. Он подумал о детстве, проведенном в этом доме, когда дед, высокий, с седой бородой и глазами, полными мудрости, рассказывал истории у того же камина. «Огонь — это зеркало души, Саша», — говорил дед низким, успокаивающим голосом, похожим на гул океана, который Александр слышал только в мечтах. В нем можно увидеть прошлое, настоящее и даже намек на будущее. Прислушайся к его треску, и он расскажет тебе тайны. Дед садился в кресло, курил трубку, и дым клубился кольцами, смешиваясь с ароматом поленьев, создавая атмосферу таинственности. Тогда в детстве Александр смеялся над этими словами, но теперь, спустя десятилетия, он понимал их правоту. Первое воспоминание, всплывшее в его уме, было о лете 1975 года. Ему было 10 лет, и семья приехала в этот дом на каникулы из большого города, где шум машин и суета людей казались бесконечными. Дед, старый лесник с натруженными руками, водил его по тропинкам леса, показывая, где растут грибы.
Белые, подосиновики, лисички, а где прячутся лисы в своих норах. Солнце пробивалось сквозь листву, создавая золотистые пятна на земле, и воздух был наполнен ароматом хвои, свежей земли и цветов. Они шли медленно, дед рассказывал о каждом дереве. Это сосна, ей 100 лет. Она видела войны и мир. Александр трогал кору, чувствуя ее шероховатость под пальцами, и представлял, как дерево шепчет свои секреты. Лес был живым, дышащим, и каждый шорох листьев казался голосом природы. Вечером они возвращались домой, уставшие, но счастливые, с корзиной грибов и ягод. Дед разжигал камин, даже летом, потому что любил огонь в любое время года. Пламя потрескивало, искры взлетали, как маленькие фейерверки, и комната наполнялась теплом, обволакивающим, как объятия. Александр устраивался на ковре у ног деда, чувствуя тепло на щеках, и просил: «Расскажи историю, дедушка». Дед начинал, голос его был ритмичным, как треск поленьев. Давным-давно в этом самом лесу жил дух по имени Лесовик. Он был хранителем деревьев, с бородой из мха и глазами, как 2 озера. Лесовик помогал заблудившимся путникам, но только тем, кто уважал природу. Дед паузировал, курил трубку, и дым клубился, создавая формы в воздухе, то облако, то силуэт зверя. Александр представлял Лесовика, высокого, как сосна, с ветвями вместо рук, шагающего по лесу, где листья шуршат под его шагами. Однажды пришел охотник, жадный и жестокий, и попросил показать тропу к богатой дичи, продолжал дед. История разворачивалась медленно, с паузами, в которых треск камина добавлял драмы. Охотник не уважал лес, рубил деревья без нужды, и Лесовик завел его в трясину, где он потерял все, кроме уроков. Но в конце Лесовик сжалился, потому что даже жадные сердца могут измениться. Александр закрывал глаза, чувствуя тепло на веках, и видел все как наяву. Трясину, покрытую мхом, охотника, борющегося с корнями, и лесовика, чьи глаза светились, как звезды. Тепло камина обволакивало, как одеяло, и мальчик засыпал под убаюкивающий треск огня, чувствуя себя в безопасности, будто лес и камин охраняли его. И еще одно воспоминание всплыло, как искра из пламени. Осень, листья кружились в вихре за окном, ветер стучал в ставни, как приглашение к сказке. Дед разжег камин, и пламя осветило комнату золотым светом, отбрасывая тени на старые книги на полках. «Слушай, Саша, историю о потерянном сокровище», — начал он. В этом лесу давно жил купец, который спрятал свой клад под старым дубом. Но клад охранял дух не злой, а мудрый, который отдавал сокровище только тому, кто ищет не золото, а мудрость. Дед паузировал, дым от трубки клубился, смешиваясь с ароматом поленьев. Александр представлял дуб могучий, с корнями, уходящими в землю, как вены времени. Купец вернулся годы спустя, но нашел не золото, а понимание, что настоящее сокровище в воспоминаниях, в тепле дома, в историях у камина. Закончил дед. Александр засыпал, чувствуя тепло на коже, и мечтал о приключениях, где он сам найдет такой клад. Дни в лесу были полны открытий. Дед показывал следы оленя. «Смотри, Саша, он прошел здесь вчера». Они находили ручьи, где вода журчала, как песня, и Александр пил из ладоней, чувствуя холод на губах. Вечером камин горел, и дед рассказывал о волке, который стал другом человеку. «Дружба теплее огня», — говорил он, и Александр представлял волка, лежащего у камина. Его глаза блестят в свете пламени.
Тепло камина было вечным, как детство, полное чудес и беззаботности. Ночь за ночью дед плел эти нити из слов, и Александр засыпал под их ритм, чувствуя, что мир безопасен, а камин — его страж. Но время течет, как река, унося моменты в прошлое. Александр вырос, уехал в город учиться, стал инженером на фабрике, где дни сливались в серую рутину конвейеров и чертежей. Шум машин заглушал воспоминания о лесе, а суета города заставляла забыть о камине. Утром спешка, днем расчеты, вечером усталость. Но в душе тлел уголек, желание вернуться к корням, к дому на холме. И он вернулся, когда дед ушел, оставив дом в наследство. Первый вечер был холодным, комната пустой, но камин вспыхнул, и тепло вернулось, как старый друг, обволакивая ароматом дыма и дерева. Александр смотрел в пламя, и тепло камина обволакивало его, как мягкое одеяло, унося мысли в прошлое. Треск поленьев был ритмичным, как сердцебиение, а аромат дыма, древесный, с ноткой сосны и дуба, смешивался с запахом мятного чая, стоявшего на столике рядом. Дождь стучал по крыше, капли скользили по окнам, оставляя размытые следы, а ветер завывал в трубе, добавляя мелодию к вечеру. Воспоминания текли медленно, как река в тихую ночь, и перед глазами Александра возник образ Марии, женщины, которая стала его светом, его теплом, его историей у камина. Они встретились в городе, где Александр работал инженером, а жизнь текла в серой рутине заводских цехов и чертежей. Это был осенний день. Парк был усыпан желтыми и красными листьями, которые хрустели под ногами, как тонкий лед. Мария стояла у старого дуба, читая книгу, ее темные волосы падали на плечи, а глаза, цвета осенних листьев, блестели, отражая слабое солнце. Александр остановился, чтобы спросить дорогу, но разговор затянулся. Она говорила о поэзии, о Пушкине, о том, как слова могут греть душу, как огонь. «Пушкин пишет так, будто сам огонь в его строках», — сказала она, и ее улыбка была теплой, как камин в доме деда. Александр почувствовал, как что-то внутри него загорается, словно искра от спички. Их любовь расцвела быстро, как весенний цветок после долгой зимы. Они гуляли по паркам, где листья шуршали под ногами, и Мария рассказывала о своих мечтах, о саде, полном роз и яблонь, о доме, где всегда тепло. Александр слушал, чувствуя, как ее голос обволакивает, как каминный дым. Они встречались все чаще, и каждый раз, когда Мария говорила о книгах или природе, Александр чувствовал, что возвращается к тем летним дням в лесу с дедом, где все было живым и настоящим. Их первая прогулка закончилась под дождем, и они укрылись в кафе, где пили горячий чай, а капли стучали по окнам, как ритм их будущего. Ты, Мон-Поп, не легислатор, как огонь в камине, и ее улыбка, как теплый пламя, зажег, в роском, как темный лесной дух. «Саша, давай вернемся домой», — сказала она, и он согласился, чувствуя, как ее голос пробуждает в нем воспоминания о тех уютных вечерах у камина. Они поженились в маленькой церкви на окраине города, где колоколы звонили мягко, как треск камина. Медовый месяц провели в доме на холме, том самом доме деда, где лес шептал свои тайны. Первый вечер вместе в гостиной был теплым. Огонь горел ярко, отбрасывая золотистый свет на ее лицо, делая ее кожу еще теплее на вид. Они сидели, обнявшись, планируя будущее. «Мы посадим сад, Саша. Яблони, розы, и наши дети будут играть здесь, собирая яблоки осенью». Александр кивал, чувствуя, тепло камина смешивается с теплом ее тела,
создавая ощущение полного счастья. Вечера у камина стали их ритуалом, полными смеха и мечтаний. Лето с Марией было волшебным. Они гуляли по лесу, собирая ягоды — землянику, малину, чернику — и возвращались домой с корзинами, полными сладких плодов, их пальцы липкие от сока. Вечером у камина Мария читала стихи Пушкина, Есенина, Тютчева. Ее голос был мягким, как шелк, и пламя танцевало в ритме слов. «Зима, крестьянин, торжествуя на дровнях, обновляет путь», — начинала она, и Александр закрывал глаза, представляя снежные поля, покрытые белым покрывалом, лошадь, бегущую по дороге, и крестьянина, радующегося морозу. Тепло камина обволакивало их, как одеяло, и они сидели часами, обсуждая книги, мечты, жизнь. Зимой они лепили снеговиков во дворе. Снег хрустел под ногами, а мороз щипал щеки. Потом возвращались в дом, грелись у огня, пили горячий шоколад с маршмеллоу, которые плавали в чашке, как маленькие облака. Мария любила добавлять корицу, и аромат заполнял комнату, смешиваясь с дымом от камина, создавая ощущение полного уюта. «Это наш ритуал», — шептала она, прижимаясь ближе, и Александр чувствовал ее тепло, ее дыхание на своей коже. Однажды осенью они устроили пикник в лесу, недалеко от дома. Солнце светило сквозь листву, окрашенную в красные и желтые тона, и они разложили еду на пледе. Бутерброды, фрукты, термос с чаем. Мария смеялась, когда ветер уносил листья, и они бегали, ловя их, как дети. Вечером, вернувшись, разожгли камин, и пламя осветило комнату. «Расскажи мне о своем детстве», — попросила она, и Александр говорил о дедах, о лесе, о духах. Ее глаза блестели, отражая пламя, и она добавляла свои воспоминания. О бабушке, которая пекла пироги с яблоками, ароматом которых наполнялся весь дом, о летних вечерах в деревне, где звезды были ярче, чем в городе. Они ели пирог у камина, крошки падали на ковер, и смех эхом отдавался в комнате, смешиваясь с треском поленьев. Тепло проникало в душу, разгоняя холод осени, и в те моменты жизнь казалась идеальной. Весной они сажали сад за домом. Земля была мягкой под руками, пахло почвой и будущими цветами. «Розы расцветут красными, как пламя», — говорила Мария. Ее голос звенел, как колокольчик. Они копали ямки, сажали саженцы, и вечера у камина были полны планов. Яблони, розы, дети, бегающие по саду. Александр представлял, как цветы распустятся, наполняя воздух ароматом, и чувствовал, как тепло камина смешивается с теплом ее рук. Летом сад оживал, яблоки хрустели на зубах, сок стекал по подбородку, и они смеялись, сидя у огня, с вареньем, которое Мария варила из собранных ягод. Аромат варенья, сладкий и густой, смешивался с дымом, и комната наполнялась уютом. Они путешествовали вместе, ездили в Скандинавию, где фьорды блестели под солнцем, а вечера у камина в маленьких деревянных отелях напоминали дом. «Это как наш камин, только с видом на море», — сказала Мария. И они лежали, обнявшись, слушая тишину ночи, прерываемую только треском веток в огне. Звезды над головой сияли, как искры камина, и тепло их любви грело сильнее пламени. Александр помнил, как они сидели у костра, пили чай из термоса, и ее рука была теплой в его ладони. Вечера у камина были их убежищем, где слова текли, как река, а тепло обволакивало, как одеяло. Однажды они танцевали у камина, под старую пластинку с джазом, который звучал мягко, как треск поленьев. Тени плясали на стенах, отражая их движения, и комната наполнялась смехом, теплом, любовью.
Мария любила надевать шарф, который связала ее бабушка, и он пах яблоками и корицей, напоминая о детстве. Александр держал ее за талию, чувствуя, как ее тепло смешивается с жаром огня, и они кружились, пока пламя не догорело до углей. «Ты — мое тепло», — шептала она, и ее дыхание было мягким на его щеке. Они засыпали у камина, обнявшись, и ночь становилась их сказкой. Но жизнь, как огонь, иногда угасает неожиданно. Мария заболела. Рак, быстрый и беспощадный, как зимняя буря, засыпающая все снегом. Сначала это были легкие недомогания, усталость, боли, которые она отмахивалась, говоря: «Это пройдет, Саша». Но диагноз пришел как холод, перевернув все. Александр помнил те месяцы у камина. Он сидел с ней часами, держа ее руку, пока она дремала под пледом, завернутая в шарф, который пах ее бабушкиными пирогами. Ее лицо бледнело, но глаза оставались теплыми, как пламя камина. «Расскажи мне историю, Саша, как твой дед», — просила она слабым голосом. И он рассказывал о далеких странах, о морях с бирюзовой водой, где волны шепчут секреты, о горах, где воздух чист, как хрусталь. Он выдумывал приключения о путешественнике, нашедшем эликсир жизни в скрытой долине, о любви, побеждающей время. Огонь отражался в ее глазах, и на миг казалось, что чудо возможно. «Я люблю тебя», — шептала она, и Александр чувствовал, как тепло камина пытается прогнать холод страха. Они проводили вечера в воспоминаниях. О поездке в горы, где они шли по тропам, воздух был свежим, с ароматом сосен, и вечера у костра, похожего на камин, грели их. «Это как наш дом, только в природе», — сказала она тогда, и они лежали, обнявшись, слушая тишину, прерываемую треском веток. Теперь у камина Александр повторял эти истории, добавляя детали. Звук ручья в горах, вкус чая из термоса, ощущение ее руки. Мария улыбалась слабо, и на миг боль отступала. Но болезнь прогрессировала, и вечера становились короче, теплее, но грустнее. Александр подбрасывал дрова, наблюдая, как пламя вспыхивает, и молился молча, чтобы тепло камина стало исцелением. Александр смотрел в пламя, и тепло камина обволакивало его, как мягкое одеяло, прогоняя холод ночи. Треск поленьев был ритмичным, как сердцебиение, а аромат дыма, древесный, с ноткой сосны и дуба, смешивался с запахом мятного чая, остывающего на столике. Дождь стучал по крыше, капли скользили по стеклам окон, оставляя размытые следы, будто слезы времени. Ветер завывал в трубе, добавляя мелодию к потрескиванию дров, и воспоминания текли медленно, как река в тихую ночь. Образ Марии, ее теплые глаза и мягкая улыбка все еще жил в этом тепле, но теперь к нему примешивалась тихая грусть, как дым, рассеивающийся в воздухе. Болезнь Марии пришла, как зимняя буря, засыпая их жизнь холодом. Сначала это были легкие признаки: усталость, боли, которые она отмахивалась с улыбкой. «Пройдет, Саша, это просто осень». Но диагноз — рак, быстрый и беспощадный, перевернул все, как ветер, срывающий листья с деревьев. Александр помнил те месяцы у камина, когда время замедлялось, а тепло огня становилось их убежищем. Он сидел рядом с ней, держа ее руку, тонкую и холодную, завернутую в плед и шарф, который пах яблоками и корицей, как пироги ее бабушки. Ее лицо бледнело день ото дня. Волосы теряли блеск, но глаза оставались теплыми, отражая пламя камина, как звезды в ночном небе. «Расскажи мне историю, Саша, как твой дед», — просила она слабым голосом.
и Александр начинал говорить, стараясь удержать ее в этом мире. Он рассказывал о далеких странах, где море переливается бирюзой, а волны шепчут древние секреты. О горах, где воздух чист, как хрусталь, и вершины касаются неба. Он выдумывал приключения. О путешественнике, нашедшем эликсир жизни в скрытой долине, окруженной туманом. О любви, побеждающей время и болезни. «В той долине росли цветы, пахнущие, как наш сад», — говорил он. И Мария улыбалась, ее глаза блестели, отражая пламя. На миг казалось, что тепло камина может исцелить, что огонь — это не просто поленье, а магия, способная остановить время. «Я люблю тебя», — шептала она. Ее голос был едва слышен, как шорох листьев за окном, и Александр сжимал ее руку, чувствуя, как холод страха борется с теплом огня. Вечера у камина стали их ритуалом, последним убежищем. Он подбрасывал дрова, наблюдая, как пламя вспыхивает, искры взлетают, как звезды, падающие вверх. Аромат дыма и древесный, густой, смешивался с запахом ее шарфа, и комната наполнялась теплом, которое пыталось прогнать боль. Александр вспоминал их поездку в горы, где они шли по узким тропам. Воздух был свежим, с ароматом сосен, а вечера у костра напоминали камин дома. «Это как наш дом, только в природе», — сказала она тогда, и они лежали, обнявшись под звездами, слушая треск веток. Теперь он повторял эти истории, добавляя детали. Звук ручья, вкус чая из термоса, ощущение ее руки в своей. Мария слушала, ее дыхание было слабым, но улыбка оставалась, и на миг боль отступала, растворяясь в тепле камина. Но болезнь была сильнее. Врачи приходили и уходили, их слова, как холодный ветер, гасили надежду. Александр сидел у камина, глядя в огонь, и молился молча, чтобы тепло стало чудом. Он вспоминал, как они сажали сад весной, земля мягкая под руками, пахла почвой и будущими цветами. «Розы расцветут красными, как пламя», — говорила Мария, и ее голос звенел, как колокольчик. Теперь сад за окном был пуст, розы увяли, и только камин оставался живым. Его пламя горело, как их любовь. Он рассказывал ей о саде, о том, как они снова посадят цветы, и она кивала. Ее глаза закрывались, унося ее в сон, где не было боли. Одной зимней ночью, когда снег засыпал дом белым покрывалом, а камин догорал, оставляя тлеющие угли, Мария ушла. Александр сидел рядом, держа ее руку, уже холодную, и смотрел в огонь, который угасал, как ее жизнь. Боль была острой, как нож, режущий душу, и тепло камина не могло ее прогнать. Он остался один в тишине, нарушаемой только треском углей и воем ветра за окном. Комната казалась пустой, кресло напротив, холодным, и даже пламя, всегда живое, казалось тусклым. Александр смотрел в огонь, и слезы текли по его щекам, отражая свет, как капли дождя на окне. Годы прошли, но боль смягчилась, превратившись в тихую грусть, как дым, рассеивающийся в воздухе. Александр возвращался к камину каждый вечер, разжигая огонь, как ритуал памяти. Пламя стало зеркалом, в котором он видел ее, Марию, ее улыбку, ее глаза. Но в этот вечер, когда дождь стучал по крыше, а ветер завывал, что-то изменилось. В трубе послышался шорох, не просто ветер, а шепот, низкий и мягкий, как голос деда. Александр прислушался, его взгляд застыл на пламени, и в огне начали проступать образы. Это были не просто тени, а фигуры. Дед с трубкой, дым кольцами, Мария с шарфом. Ее глаза блестят. Сын в детстве, бегущий по лесу с корзиной ягод.
Они улыбались, и на миг показалось, что они здесь, в комнате, делят тепло камина. «Огонь показывает правду», — прошептал Александр, вспоминая слова деда. Это не была галлюцинация, а озарение, мягкое, как свет углей. Он видел деда, сидящего в кресле, его борода седая, как снег, глаза мудрые, как лес. «Живи, Саша, рассказывай истории», — казалось, говорил он, и дым от трубки клубился, смешиваясь с пламенем. Мария стояла рядом, ее шарф пах яблоками. Она улыбалась. «Люби, как любили мы». Сын маленький смеялся, держа ягоду, и его голос эхом звучал: «Вернусь, папа». Александр чувствовал тепло не только от камина, но и от этих видений, которые были реальными, как пламя перед ним. Шепот в трубе становился громче, но не пугающим, а убаюкивающим, как колыбельное. Пламя танцевало, искры взлетали, и в каждом всполохе Александр видел моменты жизни. Деда, учившего его собирать грибы, Марию, танцующую у камина, сына, играющего на ковре. Огонь был не просто огнем, он был хранителем воспоминаний, мостом между прошлым и настоящим. Александр закрыл глаза, чувствуя, как тепло проникает в каждую клеточку тела, и шепот в трубе стал песней. О любви, о жизни, о тепле, которое не угасает. Он улыбнулся, понимая, что камин — это больше, чем поленья и пламя, это сердце дома, где живут все, кого он любил. Александр сидел в кресле, тепло камина обволакивало его, как мягкое одеяло, прогоняя холод ночи. Треск поленьев был ритмичным, как сердцебиение, успокаивающим, и аромат дыма, древесный, с ноткой сосны и дуба, смешивался с запахом мятного чая, остывающего на столике. Дождь стучал по крыше, капли скользили по стеклам окон, оставляя размытые следы, будто слезы времени. Ветер завывал в трубе, добавляя мелодию к потрескиванию дров, и воспоминания текли медленно, как река в тихую ночь. Мистические видения в пламени ушли, оставив после себя покой, как теплые угли на утро. И Александр понял, что жизнь — это не только потери, но и принятие, тепло, которое остается в душе. Теперь, годы спустя, вечера у камина стали его тихим убежищем. Сын вырос, уехал в другой город, строил свою жизнь, работу, семью, мечты. Он звонил редко, но всегда с теплом в голосе. «Пап, я помню те вечера у камина. Там было так уютно, как в сказке, с твоими историями и мамой рядом». Александр улыбнулся в полумраке комнаты, чувствуя, как тепло камина усиливает это воспоминание. «Уют — это то, что осталось от жизни», — подумал он. «Это нить, связывающая поколения». Сын приезжал иногда, привозил внуков и дома жевал. Дети бегали по комнатам, смеялись, а вечером все садились у камина. «Расскажи историю, дедушка», — просили они. Их глаза блестели в свете пламени, и Александр повторял сказки деда, добавляя свои. О лесовике, о потерянном сокровище, о любви, побеждающей время. Внуки слушали, затаив дыхание, чувствуя тепло на щеках, и треск поленьев добавлял магии. Давным-давно в этом лесу жил дух, охраняющий тепло дома. Начинал Александр. Его голос был низким, как у деда, успокаивающим, как гул океана. Они представляли лесовика высокого, как сосна, и засыпали под ритм огня, как он сам в детстве. Эти моменты были подарком, напоминанием, что тепло камином — это наследие, передаваемое дальше. Сад за домом расцвел снова. Розы краснели, как пламя, яблони давали плоды, и Александр гулял там, вспоминая Марию, ее руки в земле, ее улыбку.
Жизнь продолжалась, как огонь, вспыхивающий от искры. В этот вечер, когда видения ушли, Александр допил чай, подбросил полено, и пламя вспыхнуло ярче, отбрасывая тени на стены. Ночь углублялась, дождь стучал колыбельную, и сон приходил мягко, обволакивая, как дым. Он закрыл глаза, чувствуя тепло в каждой клеточке тела, и унесся в мир снов, где дед рассказывал истории. Мария смеялась, сын играл, а внуки слушали. Камин горел, обещая новые вечера, новые воспоминания, и тепло было вечным, как любовь. Итак, дорогие друзья, наша история у камина подходит к концу. Александр засыпает в кресле, а огонь догорает, оставляя теплые угли на утро. Пусть этот рассказ подарит вам спокойный сон и приятные сновидения. Если вам понравилось, не забудьте подписаться на сонные истории для новых уютных вечеров, поставить лайк и написать в комментариях, что вы увидели в своем воображаемом камине. Спокойной ночи!